Вот уже и утречко. Кое-кто проснулся. Куда едешь? Грузию. А что так скромно? Потому что завидовать будут. Получается, сколько? Плюс 12? Плюс 12 для января это нормально, в принципе. Так, прошли русскую границу за сколько? За 35 минут. И уже едем на грузинскую сторону. Вот. Через вот такой туннель. Так, проехали один туннель. И там еще один такой. Въезжаем еще в один тоннель. Выехали из тоннеля и подъезжаем к грузинской стороне. Все, камеры будем убирать, чтобы потом не было вопросов к нам. Прошел грузинскую границу за 5 минут. Все нормально. Много времени не заняло, теперь жду своих. Идут уже. Ну что, а Даню где оставили? Таня, как всегда, по нужде. Даже ни одного слова не спросили. Ну там главное, в какое окошко попадешь. Да? Сидеть и молча. Стояла в одно окно. Я не знаю, они очень долго стояли. Мы подошли к мужику, он просто поставил нам печать и дал паспорта, а вы как? Соне дал мой паспорт, мне дал Соня паспорт, даже смотрел. Так, въехали в Коби. Тут какое-то строительство грандиозное. Это, наверное, вот этот тоннель строят. Новый. Вон он, да, кстати, был. Который должен в объезд Гудаури. А вот была вывеска Коби лифт. Эти самые подъемники. Едем на Крестовый перевал как раз. Самое место, которое зимой заваливает снегом. Вот как сейчас, например, зима. А тут такой асфальт. Ни одной снежинки. На улице плюс 6. Вон там внизу, ты сейчас уже не Там увидишь. лампочка какая-то горит или что-то такое. Да, где лампочка, видишь, горит? Там зеленое что-то такое, очень сильно на озеро похоже. Уезжаем в Гудаури. Горнолыжный курорт. О, первый день в Грузии проснулись вот с таким видом на горы. Вот в таком красивом месте. Is that my blanket? Put my blanket back. If you don't let me use it. I made my bed for a reason. Now you put it back. I'll put it back after. No, you go put it back and remake my bed. I made it. You put it. And are those my clothes? Ускоренное изучение английского языка. No, fuck you. Ну что, симки сделал? Да, зашли в офис МАКТИ, сделали сим-карты. Хорошо так понимают на русском операторы, проблем нет с этим. Вот. Сделали сим-карты, теперь у нас будет интернет. Мы пришли на смотровую площадку в Тель-Авиве. Вот отсюда видно весь город. Здесь Такие, ты видела ли здесь сиденья? Вот эти камни, они сделаны как сиденья. мягкое сиденье, да? Или не очень? Я маленький, Давай. Идем смотреть на древний платан. Такое вот очень большое в диаметре дерево. Сколько ему лет? 800? Да, сейчас посмотрим. Для тебя такое.
Предположительно 900 лет. Вот какая тут женщина с виноградами. В центре города Тилави расположена крепость Батонис-Цихи. Оригинальный замок был построен примерно в 1664 году. А в 17 и 18 веках замок несколько раз разрушался и перестраивался, но некоторые части здания остались нетронутыми. Поднялись мы наверх, Сладкое то есть типа это метро такое. обошли всю эту крепость. Вот там по такой улочке. И дальше идем. Сейчас дойдем до памятника и до входа в саму крепость. Заднего входа нас не впустили, было закрыто. Сейчас посмотрим, здесь будет вход или нет. Замок построен в простом персидском стиле, явно по образу крепости Керим-хан в Иране. Батонис-Цихе переводится как «царская крепость». Под царем в данном случае понимается конкретный персонаж – царь Ираклий II, конный памятник которому возвышается возле восточной стены крепости. Кроме того, внутри крепости имеется реконструкция дома, в котором царь родился и вырос. Ходу, да? Оу, Дэнни. О, Дэнни. Было 0,5, смотри. Решили перекусить немножко в хинкальной. Ты на блохи дали сфоткать нам все. Ну, такие ничего, хинкальки. Крупная. Симпатичные. Мы сфоткали, чем мы разобрались сразу. А суп фоткали. Все едят. Блюдо фоткать. У меня с творогом, Ну, для меня. В форме. а у всех со свинятиной, Это мороженое. а у Дэнни с говядиной. Ну, Соня. Это мы приехали в храм Пресвятой Богородицы. Дэнни с собой взяли погулять. Находится в Кахетинском районе, или Кахетии, в общем. Вот. Зайдем, посмотрим. Вот тут стена такая интересная, из камня выложенная. Икона. Что-то написано на грузинском, но ничего мы не понимаем. И краник, не знаю, работает, нет. Проверим. Вот, водички нет. И денежки вот какие-то лежат. Кто-то оставил. Ладно, пойдем внутрь. Что тут написано? Понятно, ни фото, ни видео. Все как обычно.
небесный пастух пасет облака. Город стреляет в ночь дробью огней, но ночь сильней, ее власть велика. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Такой вот старый монастырь, действующий, 16 века. Когда говоришь, он очень старый, постройка очень старая. Мне говорят, нет, для Грузии это не старая постройка. Это достаточно молодая. Вот. 15. Ну да, это женский монастырь. В общем, он ему рассказал. На русском говорит. И 15 человек здесь. Вот, и сказала, что вот там дальше проехать еще пару километров. И там будет монастырь, наверное, или церковь, наверное, 5 века. Сейчас съездим, посмотрим. Так, мы приехали к новому месту. Это 2 километра от того монастыря, в котором мы были 5 минут назад. Это церковь старинная, 5 века. Старая и старинная. Вот такая вот дорожка из камня. Дети туда хотели сходить. Куда? Wow, my head is big. Good question. Where's the road to the abandoned church? Or this is the abandoned church? Abandoned church. Stella! No. No need. Beautiful cat. Вот тут у них на затылке, у них на голове нету ушей. Если хоть лопату, то... It's very old building. Первый храм – базилика. Это вид христианского храма простой прямоугольной формы с 2 рядами колонн внутри. Храм сквозной. Справа алтарная перегородка в виде столбов. Невысокое здание. Следующим был построен крестово-купольный храм в виде тетраконха. Он до деталей скопирован с храма Джвари. Вероятно, он построен между 610 и 640 годами.
Здесь еще одно помещение. О, а здесь уже высокая. В этом храме нет алтарной перегородки. Его алтарная ниша совершенно открыта, как в армянских храмах. Однако ранее она там была. Но сейчас весь алтарь отгорожен стеной из ДСП. Возможно, это временное решение. В малый купольный храм мы не зашли. Это тот, который стоит отдельно и меньше остальных. Так, мы подъехали в музей Александра Чевчадзе. Сейчас заплатим за вход и пойдем на экскурсию. Купили билетики. Сейчас покажу. Давай. Денежку спрячу и покажу. Вот такие билетики. Пойдем. Два детских, два взрослых. Мгм. Так, это карта всего. Там музей, где вообще. Здесь вход в музей. Я думаю, Какое-то большое помещение. И в нем делают ремонт. Света. Вечером подсветка, скорее всего, работает. Амфитеатр. Ну вот амфитеатр, это вот написано. они там внутри. А вот тут магазин, пойдем. Ну, бар или что-то такое, кафе, или пойдем просто зайдем. Там, да, оказался как раз дегустационный винный зал. А мы что-то не стали брать туда экскурсию. Пить некуда. Потому что там, да, пить некуда, надо пробовать вина. Пить А можно как? только я. Нет. Вот как бы. Вот решили не это. О, смотри, тут на каких-то этих электрокарах возят. Это парковочка такая интересная. Это, наверное, отель. Да, это Редисон отель. Вот так вот. Здесь Редисон отель Цинандали. Или Цинандали. Не знаю, как правильно ударение говорить. Даже здесь, вот в этом парке, мы увидели лиану. Мы уже лианы видели в Дагестане. Различаем.
Это Лиана. Сейчас мы идем в музей Александра Чавчадзе. Ну вот это все поместье, это было этого человека. Вот. Но в музее не разрешают снимать ни видео, ни фото. Кто-то придумывает такие правила. Вот. Ну ладно. И там получается в 2 часа, ну просто как получается по времени мы так попали, мы не рассчитывали. Экскурсия будет. Вот в эту чашу сейчас София забросила монетку. Говорят, надо загадать желание и бросить. Обязательно сбудется. Вот отсюда можно увидеть этот погреб. Это вот эта чаша. А это столько монет люди бросали и, видимо, не попали. Экскурсии на русском, ну как на русском языке вот, делают по мере заполнения людей. Вот приходят, там набралось несколько человек. Ну, практически каждые полчаса, можно сказать. Ну да, примерно так. Если не успел на одну, то через полчаса будет другая экскурсия. Ну, с другим гидом, таким же русскоговорящим. Ну, в принципе, очень интересно было. 15 минут была экскурсия. По всем комнатам прошлись, все показали, Ну да. все рассказали. Так, в принципе. Дали возможность самим посмотреть. Ну, правда, трогать ничего нельзя. Ну, там не обязательно ничего трогать. Да, трогать не надо, глазами Да. посмотрел, все понятно. Ну, так вот было, в общем, интересно. Так, приехали в замок Грэмми. Будем подниматься вон так на горе, вот там. Поднимемся, посмотрим его. Внутри замка есть храм архангелов и башня с музеем. Храм построен из кирпича, как многие грузинские храмы XVI века. Внутри есть фрески, сделанные в том же веке. Грэмми. Церковь Архангела. В XVII веке персы разрушили город Грэмми. Архангельский храм и колокольня уцелели. Именно этот комплекс называют теперь замок Грэмми. И хотя иранский шах объявил в этом храме, что нет бога кроме Аллаха, но ничего рушить в храме он не стал. Но некоторые иранские воины все же постарались уничтожить лица на фресках. Сейчас видно, что соскоблены все те, до которых можно было дотянуться. Некоторые фрески были повыше, и их удалось достать только копьем. Здание музея – это жилая резиденция царя, трехэтажный четырехугольный дворец башни. Вход в музей по 10 ларис человека. Ранее в музее была керамика из Нерейси, бронзовые топоры и всякие ружья. А в 2012 году все было вывезено в краеведческий музей Сигнахи, и музейный зал опустел. 270 рублей.
Да. Ну, я видел, да. Вон туда можно сходить. Куда? В подвал вон туда. Гранат. Нету? Там есть, да, что-то видно, но туда не пройдешь. Ну куда полезли? В пещеру какую-то? Ну нет, туда нельзя, туда просто упадешь вниз и все. Ну не надо туда, значит, лазить. Не вылезешь? Вылазьте. Ну, может, ты вылезешь, но там просто нету дорожки нормальной. А можно посмотреть, там близко есть как проход. Ничего себе, там что тесно. Вот, видишь, Видно. там виден проход такой. Ну, Ну да. там как бы нету. Ну там такие же лестницы на самом деле. Пола. Вот эти вот, ну не лестницы, то есть ступеньки вот эти вот. Камни Такие тоже там, да. какие-то. Какой-то запасной вход, это что это какое-то. Вот какие-то грузы отсюда можно поднимать. Здесь такие вот смотровые окошки. Ну, короче, понятно, что это какой-то запасной выход. Четвертый квартал, Гремская Нарекола. Здесь располагалась церковь Святой Троицы, хозяйственные постройки и сооружения оборонительной системы. Приехали на озеро Илии. Сейчас пойдем прогуляемся и посмотрим озеро. Марьям Чавчавадзе, это разве не жена этого Давида? Я не знаю. Ну, сына Александра. Красивое такое место. О, там даже видно вон где такой, как водопад. А что необычного? Мы идем к озеру. Очень красивое озеро. Просто. Там наверху ресторанчик. Тоже все облагорожено. Прогулялись по набережной озера. Тихо, спокойно тут, никого нету, ни людей.
Ни машин, ни отдыхающих. Летом, наверное, тут много будет желающих сюда приехать. Потому что здесь прикольно так. Все облагорожено, красиво. Там, по-моему... вот там дальше. Вон, там наверху. Это ресторан. Мы, кстати, до туда доехали. Он, такой достаточно большой. И там через окна было видно, что людей очень много там. Ну и машин там, в принципе, много. Вот. А мы поедем дальше. Приехали в следующую точку. Это монастырь Икалта. Тоже очень древний монастырь. Вон там такие полуразрушенные стены. Вон там вот видно. Ну, сейчас зайдем, посмотрим. Danny, let's go. this is church or abandoned? This is an abandoned church. Это и монастырь, и церковь. Now let's go explore the ancient Монастырский комплекс Икалта – один из самых ранних в Грузии. Взял имя по названию ближайшей деревни около Пилави. Основание датируется VI веком, но от строений той эпохи уже ничего не осталось. На территории, обнесенной каменной оградой, расположено 3 церкви – Святого Духа, Святой Троицы и Рождества Пресвятой Богородицы, а также здания Академии, трапезная, винодавильня и другие строения. В каждой арке вот такие вот сооружения. Главный храм Святого Духа построен в 8-9 веках на месте более ранней церкви. Однако его кирпичный купол построен значительно позже, между 16 и 19 веками. Сейчас в нем ведется капитальный ремонт. Этого храма. Еще вот какие-то старинные такие постройки. Двухэтажные здания Академии, трапезной и винодавильни были построены в разное время в один ряд. Строения были сложены из булыжника, не имели перекрытий и сохранились частично. В 8-9 веках вплотную к трапезной примыкало более широкое здание Академии. Написано, что руками не трогать. Ну это и понятно. Какие-то старинные сосуды. Храм Святой Троицы, VI век, самая ранняя из церквей Икалта. В нем также ведется реконструкция. И поедем. Здесь могила, ты видишь вот это все? Вот все могила тут, тут кладбище. Да, вот это все вот могилы. Что это? Ну это могилы. Могилы это. Но это не типа. Вот это все, да. Вот, могилы. Тут на территории получается как бы и кладбище сразу. Ну, там. Мы приехали в очередной монастырь.
старинный, вот такой большой. Называется он Святого Георгия Победоносца. Здесь тоже восстанавливается забор. И садить. О, здесь, да, какой-то пантеон. Старинные могилы. Надписи. Дата 1858 года. Здесь даже такой вот рисунок здесь тоже сохранился.